без строгости как можно воспитать растущее, орущее под свой характер? Капризный баловень, особенный мастак, рот лавою переполняет кратер. А воспитание десятки мудрецов рецептами делились повсеместно. Пока он мал, не тратит лишних слов, лепи из пластилина и сеста. Кому достанется великая держава, кого наследником оставить назначай. Итог тому, кого мы нарожали, кого по прихоти сподобились зачать. Безжалостная дума безголовых, совет верховный, глупости бездарных. Слепцы безбожные изъедены трахомой, с придерзостью красуются на пару. Устроить топорищем топоры и наточить их лезвие до блеска. Кто знает мудрость, тайну приоткрыть, могу с показом на нательный крестик. Без Библии ее словес предвечный, не озарится даже край потемок. Хвалиться в окаянстве вовсе нечем, без озарения свыше ум слепой котенок. Без строгости и без поста всерьез, без щедрой милостыни, близкой к разорению. Не достучиться до таких Христос с бесплатной мазью, лучшую для зрения. По строгости все чувства под контроль, с молитвой постоянной словно воздух, иначе с важностью своей лишь голый ноль. Осознавать при смерти это поздно. Не в государственном главнее, в духовном плане, наследников вооружить в достатке. И передачу власти сплавим плавно. Премудрость кротким снизойдет бесплатно. 10 января 2007 года.